Мы начинаем. В 1 Коринфянам Павел пишет, что то, что мы знаем сейчас, это какая-то такая малость, отчасти мы знаем. Он пишет, что мы знаем, видим как будто через какое-то тусклое стекло. Но откроется нам вся полнота на небе. Но дальше он пишет, что мы должны иметь, это веру, надежду и любовь. И самое большее – это любовь. И я хочу, чтобы мы сейчас повернулись друг к другу и сказали брату или сестре: приветствую тебя любовью Христа. Потому что на самом деле это то, через что будет видеть мир нашего Христа. Он сказал: если вы будете иметь любовь между друг другом, то этот мир будет знать также и меня. Потому что Христа покажет нашу любовь, которая в нас, Его любовь, которой Он нас наполняет. И давайте сейчас будем молиться и просить Бога, чтобы этой любви хватило не только для нас, но чтобы ее хватало отдавать еще другим. Отдавать братьям и сестрам, отдавать этому миру, который на самом деле очень нуждается в Божьей любви. Даже когда они об этом не думают, еще не знают, но они нуждаются в этой Божьей любви. И эту Божью любовь можем принести на самом деле только мы. Спасибо тебе, папочка. Я благодарю тебя за твою любовь, Господи. За то, что она безусловна, и за то, что ты, Господь, верен в своей любви. И я благодарю тебя за эту благодать, что твоя любовь, она никак не зависит от нас. Спасибо тебе, Иисус. Спасибо тебе, папочка, за то, что ты явил свою любовь в Господе нашем, в Иисусе Христе, в Его жертве, в Его крови, на Голгофском кресте. Ты принес всю полноту своей любви в этот мир. Спасибо тебе, Иисус. Спасибо за честь и привилегию знать твою любовь, чувствовать ее, Господь. И мы просим тебя, наполняй нас этой любовью, Господи. Потому что если твоя любовь будет внутри нас, мы будем делать то, что никогда не делали. Мы будем прощать там, где мы никогда не прощали. Мы будем делать то, что только там, где мы покрываемся твоей любовью, мы меняемся, Господь. Меняемся, преображаемся. И я прошу тебя во имя Иисуса Христа, наполни нас этой любовью, которая необходима для нас, необходима для этого мира, Господи. Покрой нас ею, Господь, чтобы ее было предостаточно, потому что на самом деле у Тебя достаточно любви для каждого человека. Но чтобы мы были готовы, чтобы мы были открыты принять эту Твою любовь и нести ее в этот мир, Господи. Все наши источники, они в Тебе, Господи. И мы к Тебе стремимся. Мы к Тебе нуждаемся, Господи. Мы сейчас приходим к Тебе и говорим: вот они мы. Очисти наши сердца и уста, чтобы славить Тебя, чтобы поклониться и превознести имя Твое святое. Потому что Ты достоин, Иисус. Ты достоин всей чести и всей славы и всей хвалы, Господь. Ты достоин. Ты достоин, Господи. Ты достоин. Да святится имя Твое святое на этом месте, через наши уста и наши сердца, во имя Иисуса Христа. Аминь. Вот я здесь. Я отложил все мои дела. Я отложил все мои достижения. Я посчитаю ничего нечетным. Только Ты, Бог, достоин всей хвалы и всего поклонения. Мы отдаем Тебе наши сердца, Бог, и нашу хвалу. Вот я здесь, смиренный пред величием Твоим, покрытый благодатью Твоей. Скажи мне сейчас: вот я здесь.
здесь. Знаю, что погряз я в грехах, но кровью Отца был я омыт. И понял я, как велика любовь Твоя, ведь жизнь свою отдал Ты за меня, Господь. Великий Бог, великий Бог, Твоя любовь нашла меня, оживила ведь в Твоих я руках. Великий Бог, великий Бог, любовью я Твоей изменен, присутствие величия, Господь, здесь стою, смиренный пред любовью Твоей, прощенный, чтобы я мог прощать. Здесь стою и знаю, что Ты любишь меня. Я освященный силой огня. И понял я, как велика любовь Твоя, ведь жизнь свою отдал Ты за меня, Господь. Великий Бог, великий Бог, Твоя любовь нашла меня, оживила ведь в Твоих я руках. Великий Бог, великий Бог, любовью я Твоей изменен, присутствие величия, Господь, великий, великий Бог, великий Бог, Твоя любовь нашла меня, оживила ведь в Твоих я руках. Иисус, мы благодарны Тебе за Твою любовь. Мы благодарны Тебе за Твое прощение, за Твое искупление, Боже, что Ты отдал Сына Своего Единородного за каждого из нас, чтобы никто из нас не умер, но чтобы все мы имели жизнь вечную. Иисус, спасибо Тебе за эту благодать, за эту милость, за это прощение, за надежду, за восстановление, Господи. Мы благодарны Тебе. Спасибо Тебе. Отец, я прошу Тебя, пусть Твоя святая кровь, она омывает там,
Господь, те места, которые еще не в порядке, Господи, потому что Ты говоришь, что там, где пролитие крови, там приходит помазание Духа Святого. Господи, и мы нуждаемся в этом прощении, мы нуждаемся в освящении, мы нуждаемся, Господи, в Твоем присутствии. И мы благодарим Тебя, Господь. О, Ты великий Господь. Великий Бог, Ты великий. великий Бог. Твоя любовь нашла меня, оживила ведь в Твоих я руках. Великий Бог, великий Бог, любовью я Твоей изменен, присутствие величия Господь, великий, великий Бог, великий Бог. Твоя любовь нашла меня, оживила ведь в Твоих я руках. Великий Бог, великий Бог, любовью я Твоей изменен, присутствие величия Господь. Аллилуйя, Господь, слава Тебе и честь. Alléluia, Seigneur, Мы gloire à toi, honneur. возвеличиваем Тебя, Ты великий Бог. Nous t'élevons, tu es un Спасибо Dieu Тебе, élevé. Господь, за это время. Спасибо за Твое присутствие. Merci pour ta За présence, merci Твое pour ce temps. величие, Господь Бог. Merci pour ta grandeur, О, Seigneur. мы превозносим Oh, Тебя. nous t'élevons, Seigneur. Иисус Христос. Tu es Jésus-Christ. Иисус, нет подобного Тебе. Jésus, personne n'est comparable à toi. Нет подобного Тебе, Господь. Personne n'est Спасибо Тебе. comparable à toi, Seigneur. Merci. Благодарим за Твое величие. Nous te remercions pour ta grandeur. Благодарим за Твое величие. Nous te remercions pour ta Господь, grandeur. в этом величии Твоем, Господь, мы понимаем, насколько мы ничтожества. Dans ta grandeur, nous Насколько мы comprenons que nous ничто, ne pouvons rien Господь faire. Бог. Que nous ne sommes rien. Ты все во всем. Tu es tout en tout. Ты все во всем, Tu es Господь. tout en tout, Ты Seigneur. все во всем, Господь. Tu es tout en tout, Ты Seigneur. все во всем, Tu es Господь. tout en tout. Благодарим Тебя, Nous te Иисус. remercions, Jésus. Благодарим Тебя, Господь. Nous te remercions, Царь Seigneur, царей. le roi des rois, Бог богов. le Dieu des dieux, Бог богов. le Dieu des dieux, Бог богов. le Dieu des dieux, Бог богов. le Слава, Dieu des dieux. слава, Gloire, слава Тебе. gloire, gloire. О, великий Бог. Oh, incroyable. Аллилуйя. Аллилуйя, Аллилуйя, Господь. Seigneur. О, спасибо Тебе, Господь. Oh, merci. Спасибо Тебе, Nous Господь. te remercions, Seigneur. Спасибо Тебе, Nous te Господь. remercions, Seigneur. Аллилуйя. Аллилуйя, Господь. Alléluia, Seigneur. Аллилуйя Тебе, Господь. Alléluia, Seigneur, à О, toi. великий Бог, Oh, спасибо Dieu Тебе. grand et Прекрасный Бог, Dieu спасибо Dieu Тебе. merveilleux, merci. Аллилуйя. Alléluia, Аллилуйя. Alléluia, Аллилуйя. Alléluia. О, благодарим Тебя, Oh, nous Господь. te remercions. Благодарим. Oh, nous te remercions. Благодарим. Oh, nous te Благодарим Его. Воздай Dieu. Ему славу. Élève, Воздай le Seigneur. Иисусу Donne la славу. gloire, Воздай Ему donne la благодарность. gloire, le О, remerciement. слава Тебе, Иисус. Oh, gloire à toi, Jésus. Аллилуйя. Alléluia, Аллилуйя. Alléluia, Аллилуйя. Alléluia, Аллилуйя. Alléluia, Аллилуйя. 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 Alléluia. О, Бог великий. Oh, Dieu Он est grand, прекрасен. il est merveilleux. Аллилуйя. И Он Alléluia. чудесен. Il est
Il est merveilleux. Bog blag. Le Seigneur est bon. Bog blag. Dieu est bon. Святый Бог благ. Dieu est bon. Бог благ. Dieu est bon. Бог благ. Dieu И est Он bon. великий. Et И Он прекрасен. il est merveilleux. И Он чудесен. Il est И Он merveilleux. великолепен. Il est И Он très любящий. excellent. Il est И Он aimé. прощающий. Il pardonne. И Он поднимающий. Et il И Он fait. защищающий. Il protège. И Он охраняющий. Il Он protège. благословляющий. Il est celui qui bénit. Amen. Oh, Alléluia. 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 Oh. Alléluia. Amen. Amen. Yes, Jesus, yes. Il y a la vie ici. Yes, juste Божья. Il y a la vie de Dieu. Есть жизнь Божья. Il y a la vie de Мы Dieu. не на кладбище, Nous ne sommes pas dans и les тем более cimetières. не на похоронах. Et nous ne sommes pas là où on est en train d'enterrer quelqu'un. Вообще-то сегодня воскресенье. Et aujourd'hui, c'est en principe dimanche. То есть была смерть, Ça и dit qu'il y avait есть la mort воскресенье. et qu'il y a eu la résurrection. Воскресенье означает радость. La résurrection veut dire la joie. Amen. Amen. Сегодня это воскресенье. Aujourd'hui, c'est la résurrection. Каждое воскресенье мы празднуем воскресенье Иисуса Христа. Chaque dimanche, nous fêtons la résurrection de Jésus-Christ. Вау. Waouh, Это же прекрасно. c'est merveilleux. Поэтому у тебя должна быть жизнь. Voilà pourquoi tu dois avoir la В vie. Доме Божьем должна быть жизнь. Dans la maison de Dieu, il doit avoir la vie. Если ее нету здесь, где мы ее найдем? S'il n'y a pas la vie ici, où est-ce que nous allons la trouver? Если ее нету здесь, где ее найдем? Si on ne la trouve pas ici, où est-ce qu'on va la trouver? Есть жизнь в Доме Il y Божьем. a la vie dans la maison de Dieu. Amen. Amen. Благослови своего ближнего. Bénis Скажи, ton есть voisin. жизнь здесь. Dis-lui qu'il y a la vie ici. И есть жизнь в тебе. Il y a la vie en toi. Дорогие, есть жизнь в вас. Есть жизнь здесь. Il y a la vie Иисус en на toi. троне. Il y a la vie Амен, en toi. амен. Спасибо большое благословение. Il y a la- Слава Богу, слава Богу. Слава Богу. Gloire à Dieu. Рад вас всех приветствовать. Je suis très content de saluer vous, chacun d'entre vous. Иисус на троне. Jésus est sur le trône. И Он здесь среди нас. Il est parmi nous. Бог благ. Le Seigneur est bon. И Он милостив. Et il est merveilleux. Итак, буду с вами делиться Словом Божьим. Je vais partager avec vous la parole de Dieu. Название проповеди сегодня Le thème de ma prédication aujourd'hui, «Трапеза в виду врагов». la table en face de mes adversaires. Трапеза в виду врагов. La table en face de mes adversaires. Амен. Amen. И этот псалом, который нам всем известен, мы откроем с вами, это псалом 22. C'est le psaume 23 que nous connaissons tous. Nous allons l'ouvrir. Этот псалом, мы его слышим, знаем об этом псалме. C'est un psaume que nous avons entendu, nous connaissons de ce psaume. И стих, который я буду читать здесь в основном. Le verset Пятый que je стих. veux lire ici, c'est le verset 5. «Ты приготовил предо мною трапезу в виду врагов моих. Tu dresses devant moi une table en face de mes adversaires. Умасил елеем голову мою. Tu oins d'huile ma tête Чаша моя преисполнена». et ma coupe déborde. Амен. Amen. Ты приготовил предо мной трапезу в виду врагов моих. Tu dresses devant moi une table en face de mes adversaires. Умастил елеем голову мою. Tu oins d'huile ma tête И чаша моя преисполнена. et ma coupe déborde. В этом стихе есть три основные как бы, такой части. Первое это то, что есть трапеза. Второе то, что Бог помазал. И третье это то, что наша чаша преисполнена, то есть обеспечение. Dans ce passage biblique, il y a trois aspects. Le premier aspect, c'est la table qui est dressée. Deuxième, c'est la tête qui est ointe. Troisième, la coupe déborde. И ты можешь сказать, пастор, о каких врагах ты говоришь? Почему тут dire- враги? Pasteur, de quel adversaire tu parles? On n'a pas d'adversaire. Поэтому прежде нежели пойти и поговорить о трапезе, именно то, что есть моя тема, и это не просто моя тема, я пророчески говорю слово, которое мы имеем для нашей церкви на этот год. Et avant d'aller dans ce thème qu'on parle de la table, j'aimerais vous dire que de façon prophétique, je suis en train de déclarer la parole que nous allons avoir pour notre église pour cette année. Бог приготовит перед нами, перед тобою трапезу в виду, не в отсутствие, но в виду врагов твоих.
Le Seigneur a préparé devant toi, il a dressé la table en face de tes adversaires. Итак, И поэтому, прежде чем неделю пойти дальше, сначала разберемся по поводу врагов, потому что я понимаю, что разные вопросы могут возникнуть. Avant d'aller un peu plus loin, on va d'abord chercher à comprendre ce qui les adversaires parce qu'il va y avoir différentes questions qui peuvent s'élever. Когда мы читаем в этом псалме, Et quand nous lisons dans ce psaume, и если конкретно взять этот стих, et si nous prenons ce passage biblique, речь идет не о конкретных людях. on ne parle pas des personnes concrètes. Потому что если мы начинаем, мы видим прекрасно, что в начале этого даже псалма, там Господь пастырь мой, там об овцах говорит, потом переходит на человека. То есть как бы показывает, то есть речь идет, это как бы духовный, это как бы он духовно говорит, то есть враги духовно. Et quand vous voyez même le début de psaume, au début, on dit que le Seigneur, mon pasteur, on parle des animaux, des brebis, et puis on revient le côté spirituel. Поэтому тут именно враги это духовные. Et ici, quand on parle des adversaires, c'est du côté spirituel. И Библия говорит нам, La Bible nous déclare что мы воюем не против крови и плоти, et que nous ne combattons pas contre le sang et contre la chair, mais мы против духов воюем. mais nous combattons contre les esprits. Поэтому враги наши, Voilà pourquoi nos adversaires, твои враги, мои враги, tes adversaires, mes это adversaires, дьявол и его свита. C'est То есть le бесы, diable. демоны и все остальные. le diable et ses démons et tout ce qui le suit. Амин. Amen. Амин. Amen. Иисус, когда он однажды рассказывал притчи о плевеле, Et un jour, quand Jésus parlait du proverbe, он говорит, что человек посеял пшеницу, потом ночью пришел враг душ человеческих, он туда посеял плевелы. И через время, когда выросло, обнаружили все, там было и сорняки были, и плевелы, и колес, сорняки, все были вместе там эти все вот. et Jésus a parlé, quand il a parlé du proverbe qu'une personne a sémé, et après le temps, il y a eu les choses qui ont poussé. И в этом месте, это Матфея, 13 глава, стих 39, написано, Иисус говорит, что Иисус, объясняя эту притчу, он говорит, что враг человеческий – это дьявол. Et dans ce passage, dans cette explication de ce proverbe, Jésus dit dans Matthieu 13, 39, il explique que l'ennemi de l'homme, c'est le diable. В Матфея 13, 39, Matthieu 13, le verset 39, когда Иисус объясняет, quand Jésus expliquait, и там именно речь о том, что именно враг – это дьявол. ici on parle que l'ennemi, c'est le diable. Аминь. Amen. Почему я остановлюсь на этом месте сильно? Pourquoi je reste sur ce passage? Советую вам, Je vous conseille, когда ты слушаешь проповедь, et quand tu écoutes la prédication, нельзя вырывать стих или вот мое высказывание, вот предложение в начале, вот я сказал так, нет, слушай дух проповеди, вот от начала до конца есть смысл. quand tu écoutes la prédication, il ne faut pas juste prendre mes paroles pour une partie, il faut prendre l'esprit de la prédication. Почему? Pourquoi? Я тебе еще принесу места Писания, которые тебя заставят вообще врасплох. Je peux t'amener encore d'autres passages bibliques qui vont t'apporter une confusion. Иисус говорит здесь, Jésus dit ici, что враг il dit que l'ennemi, – это дьявол. c'est le diable. Но также Иисус, в Матфея также, Jésus également dans Matthieu dit, он говорит такие слова. il dit ces mots, Это Матфея 10:36. dans Matthieu 10, le verset 36, Враги человеку домашние его. il dit, les ennemis de l'homme, ce sont les gens de sa maison. Что? Теперь вопрос, они дьяволы или как? La question maintenant quoi? C'est pas le diable ou quoi? И еще больше. Et encore plus, Иисус говорит в Матфея 5 главе. Jésus dit dans Matthieu 5, Наверное, стих 44, там 43, там говорит об этом. je pense le verset 43, Или 44, 34, или 40. ou bien 34, 44, 43, 44 там. le Он Matthieu говорит, 5, 43, любите врагов ваших. il dit, aimez vos ennemis. Теперь что, любить дьявола или как? Ça veut dire quoi? Aimer le diable ou quoi? Я вам привел место Писания, где Иисус говорит, что враг – это дьявол. Je vous ai montré le passage biblique là où Jésus dit que l'ennemi c'est le diable.
И тут написано, что Иисус говорит, любите врагов ваших. Voilà, Jésus dit que aimez vos ennemis. Я это все привожу, чтобы вы понимали правильно. Нельзя проповедь слушать, вырывая из какой-то стих, из контекста, места и все. Нет. Je vous donne ces passages pour que vous Каждая compreniez проповедь très имеет bien. смысл. Parce que chaque prédication a un objectif. Все места, которые он привез, суть, о чем я хочу говорить вам. Tous les passages bibliques que je vous ai cités, l'objectif pour lequel je vous les donne, Есть враг, который есть дьявол. il y a un ennemi qui est le diable. Есть также враг, иногда человек, когда он позволяет себя быть используемым дьяволом. Il y a aussi une personne qui peut être l'ennemi quand il permet au diable de l'utiliser. Повторяю. Je répète, Враг – это дьявол, основной l'ennemi, наш c'est враг. le diable, notre ennemi de base. Но иногда, когда человек позволяет себя быть использованным дьяволом, этот человек может стать врагом. Et parfois, il arrive quand une personne permet que le diable puisse l'utiliser, cette personne peut devenir l'ennemi. Места Писания вам привожу всегда, Je vous donne стараюсь. toujours les passages bibliques. Смотрите, Псалом 123. Regardez le psaume 124. И написано, если бы Господь не был с нами, Il est écrit, sans l'Éternel que nous protégeons, если бы не Господь был с нами, да сказать Израиль, второй стих, если бы не Господь был с нами, когда восстали на нас люди, et le premier il dit, sans l'Éternel que nous protégeons, qu'Israël le dise. Le deuxième verset, то живых они поглотили бы нас. il nous aurait englouti tout vivant. То есть вот это он показывает вот, ну, как вражество. Il a Но montré- это не о духе, это не духи здесь. Ici, on ne parle pas des esprits. Ici, on parle de la guerre. Поэтому, когда мы читаем Писание, нужно иметь присутствие Дух Святой вести, не нужно иметь своих сентиментальностей читать Писание. Et voilà pourquoi quand nous lisons la Bible, nous devons demander à l'Esprit Saint de nous diriger. Il ne faut pas apporter le côté sentimental. Враги это и духовные, это прежде всего наш основной враг, сатана, как в переводе. Противник, враг, это дьявол. Et ici, nous devons comprendre que notre ennemi de base, c'est le Satan, ce diable. C'est lui qui est notre ennemi de base. И даже если мы говорим, что люди, мы все равно не воюем против крови и плоти. Même si nous disons des gens, mais nous ne combattons pas contre la То chair есть et мы не le воюем sang. против людей. Nous ne combattons pas contre les gens. Так или иначе мы воюем против духов, которыми они позволили себя быть использованными. Qu'on le veuille ou pas, nous combattons contre les esprits par lesquels les gens ont permis qu'ils soient utilisés. Смотрите, Regardez. второе Царство, 22 глава. On regarde le deuxième livre de Samuel, le verset 22. Второе Царство, 22. Deuxième Samuel, le chapitre 22. Читаю, Je lis 18-19 стихи. Je lis le verset 18 et le verset 19. «И избавил меня от врага моего, сильного, от ненавидящих меня». Это не демон, это не бес. Il me, Которые были сильнее меня. il me délivra de mon adversaire puissant, de mes ennemis qui étaient plus forts que moi. Они восстали на меня в день бедствия моего, но Господь был опорой для меня. Ils m'avaient surpris au jour de ma détresse, mais l'Éternel fut mon appui. Аминь. Amen. Поэтому здесь я показываю, Ici, je montre что враг наш враг это дьявол. que notre ennemi, c'est le diable. Но иногда Mais parfois, дьявол отправляет своих демонов. le diable envoie ses démons. Поэтому наш враг это также болезнь. Voilà pourquoi notre ennemi, c'est également la maladie. Наш враг это также нищета. Et notre враг, c'est aussi la pauvreté. Наш враг это, я не знаю, это проклятие. Notre ennemi, c'est ce qui a été dit contre toi. Наш враг это бездетность. Et notre ennemi, c'est le fait, la stérilité. Это наши враги. Ce sont nos ennemis. Все это не друзья, это враги. И с Ce ne sont pas врагами des amis, ce мы sont des должны ennemis. воевать. Avec les ennemis, nous devons combattre. Это наши враги, это не наши друзья. Ce sont nos ennemis, ce ne sont pas nos amis. Поэтому, так или иначе, Voilà pourquoi, qu'on le veuille ou pas, кроме духовных врагов,
À part les ennemis spirituels, inogda parfois, jest ludzi, il y a des gens, обстоятельства, des situations, система, un système система страны, система государства, нет разницы, который восстает против тебя, против церкви, против воли Божьей. Parfois, il y a le système d'un gouvernement, d'un État qui se met debout contre toi, contre le Seigneur. У тебя фактически Et factuellement, toi, нету врага tu n'as pas d'ennemi внешнего, théoriquement à l'extérieur только когда ты один. quand tu es seul. Но и то, и tu есть внутренний враг. Mais tu as quand même des ennemis intérieurs. Они в тебе. Это Ils твои. sont en toi. Ce Ты sont сам с les ними tiens. разбираешься. Toi-même, tu vas t'en occuper là. Любой человек, N'importe quelle personne, как только ты находишься в обществе, seulement que tu te trouves dans la société, чем ты выше в обществе, plus que tu occupes des responsabilités dans la société, чем ты виднее в обществе, plus que tu es vu dans la société, тем у тебя будут ненавистники. plus que tu auras des gens qui ne vont pas t'aimer. Чем ты выше, Plus que tu и occupes des количество possibilités, увеличивается. et la quantité de personnes qui ne veulent plus te voir. Я là, говорю о реальности, я не говорю что все хорошо, мирно, все говорю о реальности жизни. Je parle de la réalité de la vie, je ne parle pas de ce qu'on dit que tout va bien, tout va... Non, je parle de la réalité de la vie. Если ты ничего не говоришь вообще, Et si toi, tu ne dis absolument rien, может быть, один враг, два врага будут. peut-être tu vas avoir un, deux ennemis. Как только ты начинаешь что-то говорить, Mais quand tu commences à parler et dire quelque chose, поверь, если там есть Crois-moi. 100 человек, s'il y a 100 personnes là-bas, минимум, ну, хоть 2 будут. minimum, tu auras peut-être deux personnes qui seront tes ennemis. Это я так просто как верующий взял. Je le dis comme chrétien, là. Очень скромно. Je le dis de façon vraiment modérée. То есть всегда есть люди, есть обстоятельства, которые будут против тебя. Il y a toujours des personnes, des situations qui seront toujours contre toi. Когда нам, как церковь, месяц, Nous, comme église, quand on avait un mois, кому мы нужны? qui a besoin de nous? Год, On a eu une année. 2, 3. Deux, Чем trois. мы растем и мы укрепляемся, чем вражество поднимается еще. Plus que nous élevons, plus que nous grandissons, plus que l'ennemi s'élève. И это с точки зрения людей, Et c'est par rapport aux gens qui nous voient. и с точки зрения духовных сил также. Et de l'autre côté, du côté aussi des forces spirituelles. Я не обманываюсь. Et je ne me mens pas. Я не думаю, что у нас враги только духи. Это ложь. Je ne pense pas que nos ennemis sont seulement des esprits. Я Non, в это не c'est un верю. mensonge. Je ne crois pas en Я cela. знаю, что есть также люди, Je sais qu'il y a aussi des gens которые заинтересованы в разрушении этой церкви. qui sont intéressés à ce que cette église soit Чтобы détruite. сказать, видите, я был прав. Pour dire que voilà, j'avais raison. Но не дождутся. Et ils ne le recevront jamais. Аминь. Amen. Я не говорю вам, что все хорошо. Я не хочу не краситься, dis что pas que только, tout va мы только bien. воюем в духе. Нет. Je ne veux pas dire que nous on combat seulement en esprit. Я Non, говорю non. конкретно. Je parle de façon concrète. Есть люди. Il y a des gens. Поэтому враги Voilà pourquoi les ennemis, это не только духи. ce n'est pas seulement les esprits. Это также могут быть люди. Ça peut être aussi des gens. Неприятели, Des gens qui ne t'aiment pas. которые восстают против тебя. Qui se mettent Которые хотят contre тебе toi. палки в колеса, как в колеса, ну, les bâtons dans les roues. Qui veulent te mettre- ставить. Les bâtons dans les roues. Есть. Il y en a. Но важно, чтобы ты понимал одно. Mais ce qui est important, tu dois comprendre. Я сейчас слышу, Moi-même, когда кто-то говорит, я quand слышу. quelqu'un dit, et j'entends là, Иисус же говорит, любите врагов ваших. Jésus a dit, aimez vos ennemis. Правильно. Oui, c'est vrai. Мы любим их, Nous les aimons. молимся за них, Nous prions pour eux. не деремся с ними, Nous ne combattons pas contre eux. мы молимся. Nous prions. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Читайте внимательно послание к Римлянам, 12 главу. Lisez de façon attentive le livre de Romains, le chapitre 12. Павел говорит такие слова. L'apôtre Paul dit des Помню mots, стихи, там где-то, наверное, 7 6 там в этих краях. je pense le verset 7 dans ces Если directions, найдете. Он говорит такие вы- слова, что чтобы мы... qu'on puisse comprendre. Эта тема очень важная, я куда-то иду. Le thème est très important, je vais quelque part. О, это 17 стих. C'est le verset 17. Никому не воздавайте злом за зло. Ne rendez à personne le mal pour le mal. Но
Pekities odobrom pred всеми людьми. Recherchez ce qui est bien devant tous les hommes. Если возможно, с вашей стороны, будьте в мире со всеми людьми. S'il est possible, autant cela dépend de vous, soyez en paix avec tous les hommes. Не мстите за себя. Ne vous vengez point vous-même. Возлюбленные. Bien-aimés, Апостол Павел. l'apôtre Paul, Не мстите за себя, дорогие. ne vous vengez point vous-même. Какая любовь. Quel amour, Какая речь. quelle manière de Не parler. мстите за себя. Ne vous Возлюбленные. vengez point, Но bien-aimés, дайте место гневу Божию. mais laissez agir la colère de Dieu. Апостол Павел. L'apôtre Paul. О чем? Как это? Это Павел, точно. Et quoi, c'est Paul, Il y a tué, Paul Bible qui parle prочитал. comme ça? Je viens de te lire la Bible. Не мстите. Ne vous vengez pas. То есть, Ça veut когда мы поступаем правильно, Et quand nous когда faisons une мы bonne chose, делаем добро людям, quand nous эти faisons du враги, bien aux gens et мы nos даем ennemis, им возможность для покаяния. Nous leur donnons la possibilité de se repentir. Чуть Бог мог говорить с ними. Но если они упорствуют, Et тогда s'ils гнев continuent Божий à rester, высвобождается. dans ce cas, la vengeance de Dieu va se Вот о déclencher. чем речь идет. Voilà de quoi on parle. Окей, Et voilà, идем дальше. on continue. Ибо написано, мне отмщение, я воздам, говорит Господь. Le Seigneur a dit, à moi la vengeance, c'est moi qui va leur donner. Ты никогда, я никогда не будем добрее Бога. Toi et moi, nous ne serons jamais plus gentils que Dieu. Иногда так кажется, что мы добрее даже самого Бога. Parfois, on a l'impression que nous sommes plus gentils que Dieu. Аминь. Amen. Итак, Et voilà. Бог приготовил трапезу. Le Seigneur a préparé la table. Он приготовил трапезу Le Seigneur a dressé la table в виду врагов. devant tes adversaires. В виду врагов. Devant les adversaires. Интересно, Ce qui est intéressant, это то, что в этом стихе я говорю практике сегодня, меньше теории. voilà, dans ce verset, je parle aujourd'hui de ce qui est pratique, moins de théorie. Дьявол, он в шоке, Le diable est a un choc. потому что Бог приготовит трапезу в виду врагов. Он среди врагов. Le Seigneur a dressé la table devant les adversaires. Но кроме дьявола, Mais à part le diable, если ты христианин, si tu es ты chrétien, должен понимать одно. tu dois comprendre une chose. У тебя враги есть. Toi, tu as des ennemis. Мир становится врагом твоим. Le monde devient également ton ennemi. Иисус говорит, что мир вас ненавидит. Jésus a dit que le monde ne vous aime pas. Это не я придумал. Ce n'est pas moi qui ai inventé. Иисус говорит об этом. Jésus a dit cela. Поймите, я не ставлю нас, как вы, что мы там дрались, я просто показываю реальность. Je ne montre pas pour que nous commençons à combattre le monde. Je montre seulement la réalité. Но кроме того, что мир во вражде с тобой, и ты во вражде против мира, Et, à part que le monde combat contre toi et toi tu combats contre le monde, если ты верующий, si tu es chrétien, также de la même façon, среди христиан, parmi les chrétiens, те, которые не понимают, те, которые вот, застряли в каких-то откровениях, ceux qui ne comprennent pas, ceux qui se sont stabilisés dans quelques révélations, они также против тебя будут воевать. И Иисус пришел. ils vont aussi aller contre toi, ils vont également combattre contre toi. Иисус пришел. Jésus est venu. Он принес сильнейшее откровение. Il a amené une révélation qui dépasse Фарисеи, les которые révélations. имели откровение до него. Les pharisiens qui avaient la révélation avant lui. Я говорю именно физически, просто Иисус, Je понятно, parle de Бог, он, façon ну, physique. поймите правильно, Иисус вначале он все знал, понятно. Я просто Comprenez говорю, que Jésus с était точки зрения, avant. ну, так, просто. Je parle de façon physique quand il est venu. То, когда Иисус пришел, Quand Jésus est venu, он принес новое. il a apporté quelque chose de В чем nouveau. была жизнь? En quoi était la vie? Фарисеи сказали нет. Les pharisiens ont dit non. Мы это не примем. Из-за этого они начали его ненавидеть. Nous n'allons pas le recevoir. Et à cause de cela, ils ont commencé à ne pas l'aimer. Чему Иисус учил другому? Qu'est-ce que Jésus a encore essayé d'autre chose? Иисус брал то, что было, он обновил, он показал, Jésus что a это fait ce qu'il другое avait. время. Il a juste montré. Но люди не были готовы принять новое. Почему? Потому что они застряли в том, что было. Они говорят, мы только так были научены, только так должно быть.
Josué a pris, il a amené quelque chose de nouveau. Mais les gens n'ont pas pris cela parce qu'ils étaient ancrés dans ce qu'ils avaient dit que c'est comme ça qu'on nous Потому enseigne. должен быть очень внимательными. Voilà pourquoi nous devons être très attentifs. В этом году мы идем куда-то. Cette année, nous allons quelque part. И если ты не обновишься, тебе будет сложно. Et si jamais tu ne te renouvelles pas, ça serait difficile pour toi. Будет очень сложно. Ça serait difficile. Не потому, что какой-то ересь будет проповедоваться, нет. Pas parce que nous allons apporter ce qui n'est pas de la parole de Dieu, non. Потому что когда человек, Parce que quand une personne, он не обновляется, il ne se renouvelle pas, то через время ему будет трудно воспринимать что-то, et avec le temps, ça serait difficile pour lui de comprendre quelque chose, de recevoir même. de recevoir. Сложно будет. Ça serait difficile. И Иисус, что только он не проповедовал этим фарисеям. Jésus, qu'est-ce qu'il n'a pas apporté comme parole à ces pharisiens? Мимо. Tout c'est à côté. Почему? Pourquoi? Все закрыто уже. Tout était fermé. Коробка закрыта, все. Le Больше carton ничего. était fermé, il n'était pas plus à recevoir. Мы должны быть открытыми. Nous devons être ouverts, Позволить Духу Святому работать над нами и в нас. permettre l'Esprit Saint de travailler sur nous et dans nous. Поэтому, если демоны, они в шоке, то с человеческой точки зрения, когда враг видит, когда Бог накрывает стол для тебя, Et quand on dit que les démons sont dans le choc, quand l'ennemi voit que le Seigneur est en train de dresser la table pour toi, то есть две вещи основные, которые поднимаются. il y a deux choses de base qui se lèvent. Это им стыдно, и второе, им завидно. Une fois, ils ont honte. Deuxième fois, ils sont en train de faire la jalousie. Стыдно, это в Библии, Псалом 131, 18. Подтверждаю, все говорю, я подтверждаю Писанием. Tout ce que je dis, je confirme par la parole. En disant qu'ils ont honte, c'est le psaume 132. 131, стих 18, если есть, Le verset 18, можно показать. on peut le montrer. Окей, читаю. Врагов его облеку стыдом. Et je lis, je revêtirai de honte ses ennemis. И по поводу зависти очень просто все. Патриархи, за что они продали своего брата Иосифа? Par rapport à la jalousie, c'est facile. Les patriarches, pourquoi ils ont vendu leur frère Joseph? Библия говорит об этом за зависть. La Bible déclare c'est parce qu'ils avaient la jalousie. Они начали завидовать, все. Ils ont commencé à faire de la jalousie. Поэтому это очень важно, чтобы ты и я мы понимали эти вещи. Voilà pourquoi c'est très important que toi et moi nous comprenions ces choses. Зависть La jalousie ненавидит успех другого человека. n'aime pas voir le succès d'une autre personne. Зависть La jalousie не хочет видеть прогресса своего брата, своей сестры. ne veut pas voir la progression de son frère et de sa sœur. Зависть La jalousie убивает тебя самого. te tue toi-même. Зависть убивает меня самого. La jalousie me tue moi-même. В то время, когда я завидую или ты завидуешь, человек, он же спит спокойно. И это я теряю сон. Au moment où moi je fais la jalousie, que je manifeste la jalousie, la personne dort. C'est moi qui perds le sommeil. Ну, у вас так не, вы же не завидуете, потом вы Peut-être все que vous, спите ça n'arrive хорошо. pas, vous n'avez jamais manifesté la jalousie contre quelqu'un. Hein. Ну, послушай, Mais écoutez-moi, все то, что Бог для тебя, для нас в этом году приготовил, tout ce que le Seigneur a préparé pour toi et pour nous cette année сбудется. va se réaliser. Все, что Бог для тебя, именно Бог приготовил для тебя, Tout ce que Dieu a préparé pour toi сбудется. va se réaliser. И то, что враг против тебя настраивает, послушай, Et tout ce que l'ennemi a façonné contre toi, ты можешь стоять на Слове Божьем. Это пройдет мимо тебя. tu peux demeurer sur la parole de Dieu, ça va passer à côté de toi. Библия говорит нам, Псалом 20. La Bible nous déclare dans le psaume 21, Псалом 20, стих 12. le psaume 21, le verset 12. Ибо они предприняли против тебя злое, составили замыслы, но не могли выполнить их. Амен. Ils ont projeté du mal contre toi, ils ont conçu de mauvais desseins, mais ils seront impuissants. Все, то есть, пойми, ты должен принять пророчески. Все, что
Дьявол, люди, нет разницы, враги. Это может быть духовные, человеческие, которые позволят себе быть использованными. Мне все равно. Если там вражеское положение, послушай, их замыслы, они не сбудутся. Tu dois comprendre tout ce que les forces du mal ont complété contre toi ne va jamais réaliser. Они могут составить замыслы. Ils peuvent avoir des plans mauvais Они contre могут toi. составить планы. Ils peuvent faire des plans. Но тут написано, что но не смогут их выполнить. Ici, il est écrit, ils ne pourront jamais les concevoir. Они не смогут их выполнить. Ils ne pourront jamais le mettre en réalisation. Не очень давно Бог дал мне откровение. Il n'y a pas longtemps, le Seigneur m'a donné une révélation, Вернее, понимание. et je m'excuse, la compréhension, Что даже люди, que même les gens, бывают даже люди, которые ради своих откровений хотят, чтобы в церковь что-то плохое произошло, чтобы сказать, что видите, я говорил об этом. vous savez, même les gens, par rapport à leur révélation, ils veulent que de mauvaises choses arrivent dans l'église pour dire que moi j'avais dit cela. Вот. Как только, как такое можно, Бог мне сказал об этом. Comment tu peux dire? Le Seigneur m'a dit cela. И я удивлен. Et j'étais То étonné. есть человек желает, чтобы что-то плохое в церкви произошло, чтобы этим сказать, видите, я об этом думал, я об этом говорил. La personne désire à ce que quelque chose de mauvais arrive à l'église pour dire que moi je l'avais dit. Но хорошо, что, как написано здесь, будут составлять. C'est une bonne chose qui, comme il est dit ici, ils vont faire des plans. Это неплохо, C'est нормально. pas Будут mauvais, c'est составлять, normal. будут думать. Ils vont concevoir, ils vont penser. Но они не смогут выполнить их. Mais ils ne pourront jamais mettre ça en exécution. Потому что церковь – это Parce que церковь Божья. l'église, c'est l'église de Dieu. Потому что твоя жизнь – это жизнь в тебе. Parce que ta vie, c'est la vie de Dieu en toi. Независимо от того, что человек Peu или importe враги de ce que la против personne тебя ou настраивают, bien les ennemis sont en train de concevoir contre toi, ты должен знать, tu dois connaître. ты должен стоять на Слове Tu Божьем. dois demeurer sur la Ты parole de должен Dieu. знать твердо, Tu dois connaître en что profondeur состоятся определенные Богом. que ne vont se réaliser seulement les plans de Dieu. Аминь. Amen. Не то, что у врага есть для тебя. Parce que l'ennemi a pour toi. У тебя есть выбор. Tu as un choix. Принят или не принят. Recevoir ou bien ne pas Но для recevoir. этой церкви я говорю тебе, Pour cette в église, je этом te году dis que cette année, Бог, que Dieu, Он накроет стол в виду, не в отсутствие, il в va виду. dresser la table devant, pas en absence, mais en présence. Только они кушать не будут. Seulement, les adversaires ne vont pas manger. Аминь. Amen. Ты приготовил предо мной трапезу в виду врагов моих. Tu as dressé devant moi la table devant la face de mes ennemis. Сильнейшее обетование, которое мы имеем от Бога. C'est une grande révélation que nous avons puissante, une révélation puissante du Seigneur. Я читаю то, что Дерек Принц об этом говорит. Je lis ce que Derek Prince a dit par rapport à cela. У него есть такая книга «Струны арфы Давида». Il a un livre, Struine, Harfe de David. Слава Богу. Gloire à Dieu. Он пишет такие слова по поводу этого стиха. Он говорит, важно осознать, я все прочитаю, потом ты прочитаешь. Важно осознать, что присутствие наших врагов не может помешать нам наслаждаться Божьим полным обеспечением. Наоборот, как раз в такой ситуации Бог особенно любит демонстрировать и свою силу, и свое изобилие. В присутствии наших врагов Бог устраивает свой банкет для нас. Потом Он говорит нашим врагам, это мое обеспечение для моих детей. Они будут наслаждаться им прямо у вас на глазах. И вы не сможете повредить им или отнять его у них. Аминь. Amen. Derek Prince, dans ce livre, disait que ce qui est important, c'est de connaître que ce n'est pas par rapport à la présence de nos ennemis. Mais par contre, le Seigneur, sachant qu'il y a nos ennemis, va nous bénir devant nos ennemis pour qu'ils puissent voir que le Seigneur qui nous donne la provision. Amen. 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 Итак, Et voilà. Бог приготовит трапезу. Le Seigneur va dresser la table. Это уверенность в поддержке и надежда в Божьем обеспечении. C'est la confirmation et l'espoir du fait que Dieu apporte la provision. Послушайте, Бог может Dieu посетить нас.
Dieu peut nous visiter, blaga savit nas, il peut nous bénir, даже в самом бедственное время. même dans des moments les plus difficiles. Он может дать тебе Il peut te donner, улыбку, il peut te donner le sourire, там, где люди хотят, чтобы ты плакал. là où les gens veulent que tu puisses pleurer. Он может дать тебе Il peut te donner радость, la joie, там, где люди хотят, чтобы ты был в депрессии. là où les gens veulent que tu sois dans la dépression. Он даст тебе Dépression. воду, Il va te donner l'eau, там, где пустыня. là où il y a le désert. Амен. Amen. Амен. Amen. Место Писания, которое часто мы приводим, когда Иисус говорит об этом, что Дух Господень на мне. Et la parole de Dieu, là où nous prenons toujours, là où Jésus dit que l'Esprit de Dieu est sur moi, Потому что Иисус, Он цитирует Ветхий Завет. parce que Jésus est en train de citer l'Ancien Testament. Он цитирует Исайя 61 главу. Il était en train de citer Ésaïe 61. И с первого стиха написано, Дух Господень на мне, и Он помогает, и так дальше. Теперь со второго стиха. Et il disait que l'Esprit de Dieu est sur moi, il m'a oint. Et quand on lit à partir du verset 2, Чтобы проповедовать лето Господне благоприятное и день мщения Бога нашего. Утешит всех сетующих. Возвестит сетующим на Сионе, что им вместо пепла дастся украшение. Вместо плача елей радости. Вместо унылого духа славная одежда. И назовут их сильным правдою, насаждением Господа во славу Его. Amen. Ésaïe, le chapitre 61, le verset 2. Le verset 2. Pour publier une année de grâce de l'Éternel et un jour de vengeance de notre Dieu, pour consoler tous les affligés, pour accorder aux affligés de Sion, pour leur donner un diadème au lieu de la cendre, une huile de joie au lieu du deuil, un vêtement de louange au lieu d'un esprit abattu, afin qu'on les appelle des téméraires de la justice, une plantation de l'Éternel pour servir à sa gloire. Amen. Амен. Amen. Вместо унылого духа сильный дух. Il dit à la Вместо пепла Бог даст украшение. place du cendre, le Seigneur va donner la Ты décoration. должен быть к этому готов, Tu принять dois être это. prêt pour cela. Бог готовит это в этом году для тебя. Le Seigneur prépare Бог cela готовит pour это cette для année меня pour в этом toi. году. Il prépare Я pour moi верю également. в это. Et je crois en cela. Я говорю об этом не потому, что я к этому вчера и там позавчера проснулся и от радости. Нет. Je ne dis pas c'est parce que hier ou avant-hier je me suis réveillé, j'avais la joie. Non. Я всегда люблю, когда Бог меня подмигивает. J'aime toujours quand le Seigneur me fait des clins d'œil. Если кто-то смотрел наши фотографии новогодние, S'il y a quelqu'un qui a regardé Facebook, les photos dans Facebook, de этот стих я notre, уже поставил в фотографиях наших. Этот стих там есть где-то вот в фотографиях. vous allez regarder sur Только nos на английском photos, языке. j'ai mis ce verset Это еще en anglais. после Нового года. Потому что это то место, то слово, которое Бог дал мне на этот год. C'est Для нашей церкви. la parole que le Seigneur m'a donnée pour notre église pour cette année. Слава Богу или не слава Богу, не знаю, как Gloire à там. Dieu, pas gloire à Все Dieu. хорошо. Et que tout Прошлое est bien. воскресенье я не проповедовал. Que le dimanche passé, c'est pas moi qui ai apporté la parole. Наш брат Шалиман проповедовал. C'est notre frère Charlemagne qui avait apporté la parole. Одно из того, который мне, я там подчеркнул. Une des choses que j'ai souligné là-bas, Такие вещи я это называю, когда Бог меня подмигивает. et ce genre de choses, c'est quand je dis que le Seigneur est en train de faire des clins d'œil. Это было притча C'était le proverbe, 19. le proverbe 19. Написано там, что когда много замыслов в сердце человека, но состоится только определенным Богом. Et là où c'est écrit qu'il y a beaucoup de pensées dans le cœur de l'homme, vont se réaliser seulement les pensées de Dieu. И он говорит, что на самом деле очень важно даже записать. У тебя не могут быть какие-то желания и хотения, которые смогут тебя вывести из церкви или из Царства Божия. Это Бог их не исполнит. Il a dit que tu ne peux pas avoir des désirs ou des souhaits qui peuvent te faire sortir de l'église, le Seigneur ne va pas les bénir. И много замыслов в сердце человека Il dit que beaucoup de projets dans le cœur de l'homme, состоят только определенным Богом. seulement les desseins de l'Éternel qui va s'accomplir. То есть, Ça veut dire, независимо от того, что у меня на сердце, мои желания, peu есть то, importe что ce Бог qui est определяет. dans mon cœur, mais c'est ce que Dieu conçoit. И во вторник у нас было молитвенное собрание. Et mardi, nous avons prié ici. Я не вел молитву. Ce n'est pas moi qui conduisais la prière, Это был лидер банкетного служения, который вела молитвенное это собрание. c'était le leader de ce culte. И основное место у нас было Исход. Et le passage biblique qu'elle a pris, c'était le passage de Exode, 23 глава. le chapitre 23. И стих здесь. Et le verset qu'elle a pris,
ya chitayu sivasitavasika. Je lis à partir du verset 20. Vote ya pasila preta boy angela kraniti bien na puti i vestiti bien tomiesta katuri ya prigatoville. Voici, j'envoie un ange devant toi pour te protéger en chemin et pour te faire arriver au lieu que j'ai préparé pour toi. Eti sikande tak je build maye pour katuri ya je build mina. Et ces versets étaient également dans la prédication qui Pas était déjà sous-chai. en moi. Écoute-moi. Vetom gadu Et cette année, bog pasilet angela svaivo le Seigneur envoie son ange dia nashe cerkvi pour notre église. dia tibia Pour toi. stomi vesti tibia C'est pour t'amener. akazi vesa sto bog uje prigatoville kakota miesta de la tibia de la minia. Ça veut dire que le Seigneur a déjà préparé une place pour toi et pour moi. I on pasilet angela svaivo Et il envoie son ange leta vo stogui on mog vesti tibia pour qu'il puisse t'amener là-bas, tomiesta en cet endroit katuri on uje prigatoville. qu'il a déjà préparé. Pasushe bog uje prigatoville isele de la tibia. Le Seigneur a déjà préparé la guérison On pour tibia toi. tu la prividiot. Il va t'amener là-bas. Bog prigato uje pratsvitani de la tibia. Le Seigneur a déjà préparé la Bog on cité tibia pour toi. tu la prividiot. Il va t'amener là-bas. Pasuluse eti Écoute. ya veru boga katore blagoslavlia yet. Je crois en Dieu qui bénit. Если он не зачем я поверьте не потому что мы все я там такой как любит материальный как меркантильный. Écoutez, c'est pas parce que je suis quelqu'un qui est mercantile. Покажите мне одного который не меркантильный. Montrez-moi s'il y a une personne qui n'est pas mercantile. Ну кто ничего не хочет. Qui ne veut rien. Вообще он только спасение. Il veut seulement le salut. Seulement le salut. Seulement. Qui? Мы все. Nous tous. Мы все. Nous tous. Но это не должен быть наш основной приоритет. И Ça все. ne veut pas être notre priorité. Ну, я Принципал. служу Богу. Mais moi, je sers Dieu. Я хочу, чтобы Бог благословлял меня, и это мое право. Je veux que le Seigneur me bénisse et c'est mon droit. Вы читали это место Писания? Vous avez Читаю, lu? дальше иду. Je lis encore. Если je ты continue. будешь, сейчас условие, важно, не пропускать, не перепрыгивать. Если ты будешь слушать гласа Его и исполнять все, что скажу, то врагом буду врагов твоих и противником противников твоих. Et le verset 22 dit, mais si tu écoutes sa voix et si tu fais tout ce que je te dirai, je serai l'ennemi de tes ennemis et Поэтому l'adversaire de tes я хочу сказать adversaires. на все услышание. Voilà pourquoi je vais dire que tout le monde entende. Если вы были против церкви слова жизни, Si vous étiez contre l'église et parole de в vie, этом году cette année, туго будет. ça sera difficile pour vous. Поверьте, не я, Croyez-moi, c'est pas сам moi. сказал Бог. C'est lui-même Dieu qui a dit. Послушайте, Écoute-moi. твои, они, вот, Бог говорит, я возьму их вот, на вооружение, теперь я заступаюсь. Le Seigneur dit que moi je prends, c'est maintenant moi qui rentre en partie. Твое сражение. Et ton Бог combat, говорит, я теперь вхожу. il dit je rentre Они, maintenant dans ton если combat. ты меня будет условия, Il donne условия, une condition. условия, Une условия. condition. Если ты Si- будешь слушаться. Si tu vas Grâce. écouter ma voix, И я хочу немножко пройти параллель. je veux faire un Псалом parallèle. 22 стих 1. Господь Psalm 23, 1. пастырь мой. Le Seigneur est mon pasteur. Аминь. Amen. Трапеза будет у тебя, только если La Господь table sera пастырь твой. quand le pasteur, Dieu est ton pasteur. Трапеза будет накрыта, если Господь пастырь твой. La table sera dressée si le Seigneur est ton pasteur. Твои враги станут врагами Его, если ты будешь слушаться голосом Его. Tes ennemis seront ses ennemis si tu vas écouter sa voix. Он пошлет ангела своего для тебя, чтобы привести тебя к тому месту, если ты будешь слушаться Его голосом. Il va envoyer son ange pour qu'il t'amène dans l'endroit qu'il a préparé pour toi quand tu vas écouter sa voix. Нет магии. Il n'y a pas de magie. Это Писание, это то, что C'est la parole de и Dieu. во вторник, то есть делать с нами это слово. C'est ce que Ina a partagé avec nous le mardi. И стих 2, Боже мой, стих 25. Le verset 25. Ну, как же мне это не верить в это? Comment ne pas croire en cela? Служите Господу, Vous servirez Богу l'Éternel, вашему. votre Dieu. И он что? Читайте на русском языке, что написано у вас там? Et qu'est-ce qui est écrit? Lisez en russe. Qu'est-ce qui Что у est вас écrit? написано в вашей Qu'est-ce qui est Библии? écrit chez vous dans vos Bibles? Et Он il- что? Et qu'est-ce qu'il fera? Он благословит. Il bénira. Там же написано, что он проклянет.
Là-bas, c'est pas dit qu'il ne va pas bénir. Totala pachumu ya dejuni yani dejuni ajidat blaga slaveni daragi. Pourquoi je ne dois pas attendre la bénédiction, cher Pachumu frère? veto mgadu tini kocha ajidat blaga slaveni. Pourquoi cette année tu ne veux pas attendre la bénédiction? Pachumu veto mgadu tini kocha ajidat blaga slaveni. Pourquoi cette année tu ne veux pas attendre la bénédiction? Sluji mu. Serre-le I on blaga slaveni. et lui il va te bénir. Zila yevo twaim pastiriem. Fais de lui ton pasteur I on akroit stol. et il va dresser la table. Zila yevo sisha yevo golosa. Écoute sa voix I on et lui pachilot angela svevo. il va envoyer son ange Katori prividio tibia. qui va t'amener. Akazi va etsa. Ça revient à dire que Что у Бога есть уже приготовленное место для тебя. le Seigneur a déjà un endroit préparé У pour тебя toi. есть уже это повещение на работе. Et tu as déjà une convocation au travail. У тебя уже есть этот дом. Tu as déjà cette maison. У тебя уже есть эта машина, не знаю что. Tu as déjà cette maison, ma voiture, je ne sais pas quelle. Это неплохо. C'est pas mauvais. О, брат, ты говоришь за машину. Oh, frère, tu parles de la voiture. Во времена Христа не были машины, но там ему понадо было, а слава войти в Иерусалим. Амен. Au moment de Christ, il n'y avait pas besoin de la voiture. Но ему нужно было как его. Асла, да? Il avait besoin de l'âne L'âne pour rentrer à Иерусалим. pour rentrer dans Jérusalem. Если бы была машина, я не знаю. S'il y avait des voitures, je ne sais pas. Но это транспортное средство, которое было. Это было не для бедных. C'est le moyen de transport qui existait en ce temps-là, mais ce n'était pas pour les pauvres. Не каждый мог себе позволить. Ce n'est pas chacun qui pouvait avoir une âne. Хорошо. Voilà, c'est bien. Служите Богу вашему, и Он благословит хлеб твой. Il dit, servez l'Éternel votre Dieu, il bénira votre pain. Я слышу голос, который говорит. Et j'écoute la voix qui dit. Посмотрим как. On va regarder comment. Правильно увидите. Voilà, tu vas voir. И Он благословит хлеб твой, Et il bénira votre pain и воду твою, et vos eaux, и отвращу от вас болезни, et j'éloignerai la maladie du milieu de toi. не будет преждевременно рождающих, Il n'y aura dans ton pays ni de femme qui и avorte, бесплодник в земле твоей. ni femme stérile. Число дней твоих Je remplis le сделаю nombre de tes полным. jours. Извините, я Богу заставили это обещать или как? Ok, excusez-moi, est-ce que c'est moi qui ai forcé Dieu à vous les promettre? Нет. Non, Бог пообещал. c'est Dieu qui a promis. Служите. Servez. Если ты входишь в эту категорию служите, Si tu rentres dans cette catégorie de servir, тогда это ты имеешь право на это. et donc tu as ce cas, tu as le droit à tout cela. Библия проста и ясна. La Bible est simple et claire. Служите. Servez, Служите. servez. Поэтому для меня это было подмигивание. Voilà, pour moi, c'était un clin d'œil. Когда и в воскресенье, Et quand est dimanche и во вторник, et mardi, слово, которое проповедовалось, la parole qui était оно apportée, было в том же русле, elle était dans la и même то direction слово, которое Бог дал мне для нашей церкви. que la parole que le Seigneur m'a donnée pour Что notre в église. этом году, Que cette année, в этом году, que cette année 2019, 2019, прими это. reçois cela, Прими это пророчески. reçois cette Но ты prophétie. не обязан принять. Tu n'es pas obligé de la recevoir. Ты можешь отказаться. Tu peux refuser, Но ты также можешь принять. mais tu peux aussi recevoir. Я говорю, прими, потому что то, что Je dis, Бог дал нам reçois. как церковь. C'est ce que le Seigneur nous a donné comme église. Бог приготовит. Le Seigneur va dresser, Бог приготовит le Seigneur va dresser трапезу. la table. Бог приготовит трапезу. Le Seigneur va dresser la table. Бог приготовит трапезу. Le Seigneur va dresser la table В виду врагов. devant tes adversaires. В виду врагов. Devant les adversaires. В виду врагов. Devant les adversaires. В виду врагов. Devant les В adversaires. виду врагов. Devant les adversaires. Послушайте, самая мощная история, которая говорит об этом в Библии. Et regardez l'histoire la plus puissante qui parle de cela dans la Bible. Я укорочу это очень сильно. Je vais essayer un peu de faire bref, rapidement. Эсфир. C'est l'histoire de Esther. Эсфир. Esther. Там основные лица. Là-bas, les personnages principaux, Есть Эсфир, есть Я- царь Артаксеркс, il y a, есть il y a Esther, Аман, il y a есть Aman, Мардахей. il y a le roi Assuérus et il y a Mardochée. Послушайте, Écoute-moi. когда Бог что хочет делать для тебя, для своего народа, Quand le Seigneur veut faire quelque chose pour toi, il veut faire quelque chose pour son peuple, Он все так поворачивает, il peut tout mélanger, tout changer,
Ti возможно не понимаешь, что происходит. Peut-être toi, tu ne comprends pas qu'est-ce qui se Ты не passe. понимаешь, что происходит. Tu ne comprends pas qu'est-ce qui se passe. Народ жил себе. Le peuple vivait pour eux. Там был царь. Il y avait un roi. Очень короткая история. Il y a eu une histoire très courte. Он выгнал первую царицу. Il a chassé la première reine Потому что та не решила танцевать, когда он был пьяным, для него там при всех танцевать. parce que quand elle avait demandé qu'elle vienne danser, quand lui il était sourd, elle n'a pas accepté de venir danser devant tout le monde. Сказал, все, Elle a dit voilà, vas-y, не хочу больше. je ne veux plus de toi. Царь, Il est le roi, вовеки живи. c'est lui qui vit. Через время он взял Эстер, Эсфир. Avec le temps, il a pris Esther. Эсфир стал царицей. Esther est devenue la reine. Но Библия говорит нам, Mais la Bible nous déclare, что был там такой человек Аман. il y avait une personne là-bas qui s'appelait Aman. Он был рядом с царем. Il était à côté du Он roi. работал с царем. Il travaillait avec le roi. Этот человек, Et cette personne, это был человек, который очень любил, возвеличиваться, да, горделец еще какой. c'est une personne Тщеславный человек. qui aimait s'élever. Il voulait qu'on lui porte attention. И он там какие-то указы принял, знаете, я просто хочу очень быстро, какие-то указы приняли такие, и Мардахей эти указы просто не уважал. Il a fait qu'il y a eu des ordres qui ont été prises, mais Mardoché n'a pas respecté ces ordres. Вы знаете эту историю, да? Vous connaissez cette histoire, да? И надо было, чтобы кланялись, когда он проходит, чтобы люди все кланялись, о, идет Аман, о, Аман, Аман. А Мардахей... Il fallait s'incliner quand Aman passait, mais Mardoché, lui, il ne s'inclinait pas. Мардахей вообще, он еще голову поднимал. Il soulevait encore sa tête quand Возвожу Mardoché очи passait. моим к горам, откуда приходит помощь Il моя. dit que je lève mes yeux vers les montagnes, d'où vient mon secours. Поэтому он полностью игнорировал Аман. Voilà pourquoi il ignorait Aman. И Аман, его это просто взъелось. И он, как это так? Меня Амана не уважают, меня не слушаются, как это так? Et Aman s'est énervé, il dit comment moi, Aman, tu ne respectes pas, tu Ok. n'es pas fait m'honorer. Это ты, но Et c'est toi. он, ему сказал там, он из какого народа, и он сказал, все, я объявляю войну именно не его одному, не ему одному, а всему народу его теперь. On a dit que Mardoché est d'un peuple. Bon, Aman dit, bon, moi là, maintenant je vais aller combattre tout votre peuple. И таким образом Et de cette façon, он хитрым путем получил указ, получил печать от царя, что чтобы уничтожили евреев. et de cette façon, de façon maligne, il a pu avoir l'autorisation pour qu'on puisse exterminer tous les juifs. И он подписал указ, и он расслал указ на имя царя, отправил всем. Et il a signé un ordre au nom du roi et il a envoyé à tout le monde. И когда об этом Мардахей услышал, Et quand Mardoché a entendu cela, так как он был дядя Эсфира, comme il était l'oncle de Esther, который его ее растила и так далее, c'est lui qui a grandi Esther. он начал вести переговоры с Эстером. Il a commencé à avoir des conversations avec Esther. И в конце концов сказали ему, знаешь, что ты там, наверное, для этого времени. Поэтому если ты ничего не сделаешь, Бог все равно найдет помощь. Et à la fin, Лучше il a делай. dit, toi tu es là-bas pour ce temps-là. Si tu ne fais rien, le Seigneur va nous trouver une aide. Mais tu dois le faire. Амин. Amen. Как я говорю здесь в церкви, Comme je le dis ici à l'église. если ты можешь служить, служи. Не будешь служить, Бог найдет все равно, как служить. Si tu peux Церковь не servir, упадет, serve. потому что меня не будет. Меня не захочу Бог поднять другого человека. Si tu ne veux pas Будете servir, понимать всегда. le Seigneur prend Это une autre Божий personne. принцип. Si tu ne veux pas servir, c'est une autre personne. Si je ne suis pas là, il y a toujours quelqu'un qui va servir. C'est le principe de Dieu. Бог, он в этом плане, он... Ну, да, то есть, поэтому, если есть возможность что делать, делай это. S'il y a la possibilité de faire quelque chose, fais cela. И этот Аман, Et voilà, Aman, он там сколотил свои ужасные планы, там, чтобы убить евреев и так далее. il a fait tout son plan pour tuer tous les juifs. И смотрите, как Бог действует за кулисами. Et regardez comment le Seigneur agit dans les coulisses. Вот. Ни Аман, вернее, ни Мардахей не понимает, что делается, C'est pas Mardoché n'a pas compris ce qui se passe. ни Эсфир тоже не понимает, что происходит. Et Esther n'a pas compris qu'est-ce qui se passe également. Эстер там сразу же начинает какие-то там ужины, там приглашать на ужин один раз, потом второй раз. То есть они не договариваются об этих ужинах, об этих сроках, не договариваются. Et Esther commence à inviter les gens à ce dîner. Ils ne se sont pas entendus.
И в то же самое время Et en ce même temps, царь, который обычно спит себе спокойно, нормально, le roi qui lui dort d'habitude, в ту ночь, Cette именно nuit. вот между этими, поймите одно, вот, то есть надо, чтобы это было такое стечение обстоятельств, сказали бы вы. Но это Бог делает on за peut dire que ce кулисами. sont des situations, mais regardez, c'est Dieu qui fait cela. Царь потерял сон, Et le roi a perdu le sommeil. не мог спать, не мог Il ne заснуть. peut pas dormir, il ne peut pas s'endormir. Хотя все есть, и кондиционер есть, и кровать хороший, матрас хороший, все хорошее. Bien qu'il a un bon lit, Ковер un персидский, conditionnel, всё il a хорошо. tout, il a tout le matelas qui est bon. Все есть. Il a tout. Ну, сон потерял. Mais il a perdu le sommeil. Когда Бог берется, Quand le Seigneur prend de quelque chose, ничто не поможет. rien ne peut t'aider. Ни деньги, ни охрана. Ni ни- l'argent, ni la sécurité. Когда Бог берется за Quand нас, le Seigneur prend de quelque chose, ничего. rien. Он потерял сон. Il a perdu le sommeil. И потом он говорит, ну хорошо, я хочу читать. Царь в 12 ночи, там в час ночи, там, он хочет читать какие-то книги, которые людей там отмечают людей. Но ему делать ничего, царю. Il dit, bon, moi je vais lire la nuit. Les gens dorment, il dit, il n'y a rien à faire. Il dit, bon, donnez. Je vais lire là où on nomme les gens. Je vais Позвали, lire. кто читает у него там. Читай мне все. On a envoyé celui qui est Тот, наверное, в responsable de шоке, la думает, ну lecture. мало ли, даже царь, кто знает. Жить хочется. Et lui, il veut vivre. Il a dit, bon, c'est le roi qui appelle, donc je dois aller. И читает там такое событие было, там, когда там Мардакей там услышал, там был заговор против царя, 2 человека там хотели его убить, он доложил, и как бы этих людей нашли, расследовали, это было правильно, поэтому царь как бы не вознаградил. И тут он вспомнил, вау! Et là, quand on lisait, il y a eu une histoire que Mardoché, il y avait des gens qui faisaient le complot contre le roi pour tuer le roi. Et quand on a fait des investigations, il s'est rendu que Mardoché avait raison, mais le roi ne l'avait pas ordonné. Как я мог себе такое допустить? Comment je peux me permettre de ne pas l'ordonner, le dire Такого merci? человека! Ce genre de personne. Все. И И non. как раз, поймите одно, когда Бог что делает, Comprenez, quand Dieu fait quelque и chose, в это время, когда он думает, что будет делать, et constant, quand tu penses Приходит qu'est-ce qu'il Aman. faut faire, il y a Aman qui vient. и царь спрашивает у Амана, Et le roi demande à Aman, дорогой Аман, cher Aman, вот, у меня такая ситуация. moi j'ai une telle situation. Вот, человек делает столько добра для царя, ну столько, просто, вот у меня, я сейчас, я хочу каким-то образом его, ну, вознаградить, ну, Une personne что ты думаешь? Une personne qui fait de bonnes choses pour le roi. Ben là, j'ai perdu le sommeil. Mais moi, je vais l'honorer. Qu'est-ce que je peux faire pour cette personne? Аман, конечно, кого еще могут вознаградить? Aman se demande, mais qui encore on peut encore honorer? Ну, в этом государстве, кого еще есть не Аман? Ну, не сильнее Аман, ну, кого еще могут? Dans ce gouvernement, dans ce pays, si ce n'est pas Aman, qui encore on peut Он honorer? прикинул самое лучшее для себя. Et il a pensé à ce qui est plus bon pour lui. Все, что для себя лучше. Tout ce qui était meilleur pour Чтобы lui. дали ему какую-то одежду, чтобы посадили его там на коне, чтобы Он человек людей ходил и на кричал, коне. вот, это Бог, ты слушайте, вот. Он говорит, именно вот, я чтобы ему так сделали все. Il dit, je veux qu'on lui donne le meilleur habit qui existe, qu'on le met sur un cheval, qu'une personne court après pour dire que c'est lui qui puisse l'honorer. Это читаю, я говорю сейчас по пересказам 6 и 7 главы книги Сфер. Et je suis en train de parler du... И Бог сказал, Esprit 6. Le roi dit, voilà, voilà, voilà. Молодец! Il est très intelligent, excellent. И он, ай, костюм уже на месте. Aman dit, la veste, Декорация где будет здесь или où il y здесь, aura la не знаю. décoration, ici ou bien là, je ne sais pas. Il dit, А ты знаешь, да, вот, то, что ты сказал прямо сейчас, вот. il dit, ce que tu as dit maintenant là, Мне там так нравится, как написано там, Боже мой. Так, j'aime я la manière читал, dont я c'est еще écrit. смеялся, думаю, у Бога есть, он говорит, что у Христа, у Бога нет юмора. Это, ну, честно, это J'ai смешно, lu là, on ну, dit видишь. que les chrétiens n'ont pas de l'humour, mais Dieu a de l'humour. Боже мой. Сеньор. Там такой был, я. Là-bas, c'était écrit. 10 стих, это 6 главу. Написано, и сказал царь Аману, тотчас же возьми одеяние и коня, как ты сказал, и сделай это Мардахею и иудеянину, сидящему у царских ворот. И потом дальше он добавляет, ничего не опусти из всего, что ты говорил. Ici, il dit, le roi dit à Aman, prends tout de suite le vêtement et le cheval, comme tu l'as dit, et fais ainsi pour Mardoché, Не потому что le я, juif. все, что ты сказал, все, что ты сказал. Ne néglige rien de tout ce que tu as mentionné. Иди теперь найди мне Мардахея Maintenant, cherche-moi Mardoché и сделай это. et fais cela. И он пошел, он там пришел. Это Мардахей, Il est parti, il dit, ça c'est Mardoché, его Бог. son Dieu. Поймите, Бог, все эти операции Бог готовил в тайне.
Comprenez, toutes ces opérations, le Seigneur a Ni préparé en ni secret. Esfir. Ni Esther, S Mardokhei ni da gvar valis. Когда et ужин. Mardoché ne savaient pas Когда le тот dîner. царь вспомнит. Quand le roi va И в конце концов тот обидится, сильно все пошел, приготовил, как его, веселицу, чтобы я все равно его найду, как казнить его, все равно. il est parti, Aman a préparé comment tuer Mardoché. Il a dit, je vais le trouver, je vais le tuer. Но все равно, даже в это время, Même en ce temps, и царь настолько, знаешь, жена, любимая, красавица, Господи, мужа, Le будь roi, осторожен, когда вы la обещаете femme. что-то. il Красавица. promet. Les hommes, faites attention quand vous promettez quelque chose. Дорогая моя, попроси, Cher, чего хочешь, даже до demande половины tout ce que tu царства veux. отдам. Même la moitié du royaume, je vais te donner. Проси, чего хочешь. Demande tout ce que tu veux, Я ma chère. сейчас слышу, прямо сейчас слышу, J'entends maintenant là, j'entends как сестры maintenant говорят. comment les sœurs parlent. Пастор, пусть только попробует. Pasteur, qu'il essaie seulement de me demander. Окей. Ладно, хорошо. Ok, on continue. И Аман Et Aman, приготовил все. il a tout préparé. Но Бог тоже приготовил что-то. Mais Dieu aussi a préparé quelque chose. Поймите, вот все происходит, никто ни с кем не договаривается. Tout se passe et les gens ne se sont pas rencontrés, ne se sont pas entendus. И в конце концов она говорит, мне не царство, ничего не надо, мне нужен свой народ. Et à la fin, elle dit, j'ai pas besoin du royaume, j'ai besoin de Мне mon мой peuple. народ нужен. J'ai besoin de mon Как peuple. нужно любить своего народа больше, чем царство? Comment aimer son peuple plus qu'un royaume? Она любила своего, она говорит, нет, Elle aimait son peuple, elle dit non. я нет. Non, moi je dis non. Если погибнуть, я погибну с ним. Si je vais mourir avec mon Вот, peuple. вот такой заговор. Voilà ce qui a été Царь fait. говорит, un кто plan. это сделал? Il dit, le roi dit, qui a fait cela? Тот, который сидит рядом. Il dit, celui qui est assis à côté de toi. Чего? Il dit, quoi? Celui qui est à côté de toi là. Аман, что ли? Aman, quoi? Это написано, что Аман уже начал уже Aman commençait déjà à trembler, кунг-фу. faire le kung-fu. И царь Et le roi поднялся, он вышел в s'est сад. mis debout. Il est parti dans son jardin. Он хотел немножко, чтобы мысли вернулись. Знаете, Il voulait когда que ты les царь, esprits puissent reviennent. поспешно не принимай решения. Vous savez, quand tu es roi, tu ne peux pas prendre des décisions Когда ты rapidement comme ça. в позиции власти, Quand tu as une position Не сразу d'autorité, реагируй. tu ne peux pas directement réagir. поэтому он встревожен был, он пошел в сад. Voilà Немножко, pourquoi знаете, чтобы... il est reparti dans le jardin pour que les esprits le reviennent. А Бог там все планировал. Et là-bas, le Seigneur В это fait время tout. En бедный ce temps, Аман, le pauvre Aman, бедный в кавычках, entre parenthèses, падает к царице. il tombe Он chez как бы la преклоняется reine. немножко так. C'est un peu de И начинает s'incliner. уговаривать. Et essaie de la dire. Царица, пожалуйста. Reine, s'il te plaît. Больше Reine, не s'il te буду. plaît. Je ne ferai plus cela. Бес попутал. Je- Бес попутал меня. les démons m'ont menti. В это время, когда он так наклоняется, En ce temps, quand il était en train de s'incliner, царь, le который roi был в сад, qui était dans le jardin подумал, et a pensé, мы даже не знаем, что он хотел сказать. nous n'avons même pas compris qu'est-ce qu'il voulait Он dire. выходит, Il sort, и он видит такую картину. il voit cette image. Аман, Aman, который наклонен к его жене. qui est incliné vers sa И femme, он говорит, и здесь он хочет ее изнасиловать. il Как dit, так mais можно? si toi tu veux faire cela, Повесить! il dit, tuez-le. И так его убили. Comment on l'a tué? Повесили On l'a pris, на ту виселицу, которую он приготовил для Мардахея. on l'a tué à l'endroit là il avait préparé pour qu'on puisse tuer Я Mardochée. хочу сказать тебе, Je veux te dire, я хочу сказать мне, je veux me dire, если кто тебе роет яму, s'il y a quelqu'un qui fait un trou он pour там toi, туда сам lui-même il va tomber dans упадет. ce trou. Я туда не упаду. Moi je ne tomberai pas là-bas. Если кто-то роет тебе яму, S'il y a quelqu'un qui fait un trou pour toi, ты туда не упадешь. toi tu ne tomberas pas dans ce trou. Стой на этом. Demeure sur Ты cela. туда не упадешь. Tu ne tomberas pas là-bas. Пусть все языки, которые будут состязаться против тебя, Que toutes les langues qui vont aller contre toi, Бог обвинит, le Seigneur va les confondre. les confondre. Библия говорит об этом. La Bible le déclare. Поэтому Аману потом, как его, вернее, Мардахей, Voilà pourquoi Mardochée par la suite, потом поднялся. Смотрите, on l'a élevé. Бог накрыл стол. Le Seigneur a dressé la table. Этот стол не означает, Cette table ne veut pas dire, поэтому у евреев есть такой праздник, потом это Йоким, как, Пурим. voilà pourquoi les Juifs ont une fête qu'on appelle Purim. Это по этому празднику. C'est par И на rapport этом à празднике они cette все fête. оскорбляют, как его, Амана там они
на него орут, кричат, оскорбляют Амана там, Et такой pendant праздник cette евреев. fête, il crie sur Aman, il parle de mauvais de lui. Ну, как бы образно говоря. C'est Но они каждый год exemple. радуются этому. Mais chacun est fier et fête Поэтому, cela. дорогая церковь, Voilà pourquoi, chère Église, дорогой брат, cher brat, дорогая сестра, chère sœur, я хочу сказать следующее. je veux te dire В ceci. этом году, Cette année, в этом году, cette année, в этом году cette année, Бог Dieu приготовил a préparé трапезу une table для тебя pour toi на виду devant врагов твоих. tes adversaires. Важно, Ce qui est important, чтобы ты не был в числе врагов, est que tu ne sois pas dans le nombre des ennemis. а ты был в числе тех, Tu для sois- которых готовят трапезу. Pour ceux pour lesquels on dresse la table. Аминь. Amen. Для этой церкви Слово жизни. Pour cette église, la parole de vie. В этом году Cette année, Бог приготовил трапезу. Dieu a dressé la И еще table. раз заявляю, дорогие, Et je le confirme которые encore. слушают, Et ceux qui m'écoutent, если в этой церкви служат, по отношению к этой церкви, s'il y a quelque chose par rapport à cette église, скорее всего, вас не станет, а эта церковь станет. vous ne serez plus là, mais l'église va demeurer. Аминь. Amen. Итак, Et voilà, вы должны понимать правильно. vous devez comprendre de façon très bien. Это церковь Божья. C'est l'église de Dieu. Это дело Божье. C'est le travail de Вы Dieu. должны понимать, ты должен стоять на обетовании Божьем. Tu dois demeurer sur les promesses de Когда Dieu. у тебя есть Слово Божье, Quand tu as la parole de когда у Dieu, тебя есть обетование Божье, quand tu as les promesses de Dieu, стой на нем. tu dois demeurer dessus. Построй жизнь. Tu dois construire ta vie. Секрет один. Le secret est le seul. Первый стих, C'est le premier chapitre, версия. verset. Господь, пастырь мой. Le Seigneur est mon berger. Господь, пастырь мой. Le Seigneur est mon berger. Или в Исходе 23, где написано там, что Ou bien если dans- будете слушать глаз, Il est, bien comme il est écrit dans Exode, si vous allez écouter sa voix, секрет, слушание глаза его, Le и secret, чтобы écoute он sa был voix. нашим пастырем. pour que lui, il soit Давайте notre встанем. berger. Mettons-nous debout. Каждый год Chaque année, мы имеем какое-то слово, которое я молюсь, я прошу Бога, какое слово для нас, как церковь, как мы пойдем в этом году. je prie et je demande au Seigneur quelle est la parole que tu as pour cette église, dans quelle direction nous allons aller cette année. В этом году я говорю нам всем, Cette année, je nous le dis à nous tous, в каждой сфере нашей жизни, dans chaque sphère de notre vie, стой на этом. tu dois demeurer sur cela. Бог Dieu приготовил a préparé трапезу, la table, трапезу, la table, трапезу la table в виду врагов твоих. devant tes adversaires. Не в их отсутствии, Pas en leur absence. не в их отсутствии, Pas en leur absence. слишком дешево. Ça sera beaucoup moins cher. Нет, Non. Бог хочет, чтобы они видели. Le Seigneur veut qu'ils puissent И эта voir. трапеза Et cette table, для их посрамления. c'est pour qu'ils puissent être déchus. Это для их посрамления. C'est pour qu'ils puissent être déchus. Это трапеза, Et cette table, когда Бог поднимает тебя. et quand le Seigneur t'élève, Когда Бог поднимет тебя на виду у них. quand le Seigneur t'élève devant tes adversaires, Церковь Слова жизни в этом городе Монреале. la parole de vie dans cette ville de Montréal, Церковь Слова жизни. l'église de la parole de vie, Слушайте внимательно. écoutez très Мы attentivement, будем подниматься. nous serons élevés. Вопреки того, что люди думают, говорят или ожидают, или хотят. Malgré tout ce que les gens disent, ce que les gens attendent ou bien ce que les gens veulent. Мы будем подниматься. Nous serons élevés. Ты будешь Toi, подниматься. tu seras élevé. Я буду подниматься. Я serai élevé. Мы будем подниматься как Nous церковь. serons élevés comme église. Аминь. Amen. Мы должны держаться за тем, что говорит Бог. Nous devons demeurer dans ce que le Seigneur prononce. Это называется вера. Ça s'appelle la foi. Это называется вера. Ça s'appelle la foi. Мне нужны люди, которые верят. J'ai besoin des gens qui croient. Вам нужен пастор, который верующий. Vous avez besoin d'un pasteur qui croit. Это благословение для церкви, братья и C'est une сестры. bénédiction pour l'église. Когда ваш пастор верующий. Quand votre pasteur est croyant, C'est une bénédiction quand le pasteur croit à la parole. Hein? c'est une bénédiction c'est quand une le pasteur bénédiction. croit à la parole. Quand le pasteur verra слово. Это такое благословение, когда пастор верующий. Вам C'est честно une говорю. grande bénédiction quand le pasteur croit à la parole. Аминь. Amen. Давайте помолимся. Prions. Аллилуйя, Господь Бог, спасибо Тебе, благодарим Тебя. Alléluia, Seigneur, nous te remercions, nous te bénissons. Величаем имя Твое, Nous Господь. élevons ton nom, Seigneur. Величаем Тебя, Господь Nous Иисус. t'élevons, Jésus-Christ. Величаем Тебя, Господь. Nous t'élevons. Благодарим Тебя за наших врагов. Seigneur, nous te remercions pour nos ennemis. Мы благословляем их. Nous les bénissons. Боже, на самом деле Ты говорил нам слово, чтобы мы любили врагов. Seigneur, tu nous as donné la parole d'aimer nos ennemis. Потому что когда мы любим, Боже, мы даем Тебе возможность, Боже, работать с ними. Quand nous les aimons, tu
te donnant la possibilité de travailler avec eux. Поэтому мы благословляем их. Voilà pourquoi nous les bénissons. Да, Господь, мы знаем, что наша война не против крови и плоти, Oui, Seigneur, nous savons que notre combat n'est pas contre la chair et le sang, но против духов mais contre les поднебесных, esprits dans les lieux célestes, против дьявола contre le diable и его слуги, его болезни, его немощи, его проклятия. et ses serviteurs et ses maladies et ses situations, ses problèmes. Поэтому, Господь, мы принимаем это слово, Voilà pourquoi, Seigneur, nous recevons cette parole которое Ты высвободил нас, Господь. et que tu nous as déclaré Ты aujourd'hui. накроешь нам трапезу. Tu as dit que tu vas nous dresser la table. Ты накроешь нам трапезу. Vas nous dresser la table И Ты пошлешь ангела своего, et tu enverras ton ange чтобы привести нас к этой трапезе, Господи Боже. qui vont nous amener à cette table que tu as dressée. Ты пошлешь ангела, и он возьмет нас, и он приведет к этому месту благословения. Tu as pris l'ange, tu vas l'envoyer qui va nous amener à cet endroit de bénédiction. Благодарим Тебя, Господь. Nous te remercions, И, Seigneur. Боже, я принимаю, как пастор церкви, это слово. Et Seigneur, comme le pasteur de cette église, je reçois cette parole. И я провозглашаю это слово для этой церкви. Et je proclame cette parole pour cette église. Во имя Иисуса Христа. Au nom de Jésus-Christ. Во имя Иисуса Христа. Au nom de Jésus-Christ. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Аминь. Amen. Скажи последнее. Et je dirais la dernière chose. Это не гордость. C'est pas L'orgueil. l'orgueil. Как ты будешь так говорить? Это не гордость. Non, c'est pas l'orgueil. Ты должен научиться провозглашать слово. Tu dois И верить. apprendre à Это не гордость. proclamer la parole et croire en cela. Легче говорить, когда все сделалось, C'est beaucoup plus facile de dire quand tout est déjà accompli. но труднее говорить. Еще этого нет, ты говоришь об этом. Это требует веры. Difficile de proclamer quelque chose quand tu ne vois pas encore. Tu as besoin de la foi pour cela. Поэтому, если я могу хвалиться, Voilà pourquoi si je peux me dire que je suis comblé, я хвалюсь Господом. c'est par rapport devant le Seigneur que je le fais. Я хвалюсь просто Господом, и все. C'est devant le И я Seigneur que je le благодарю fais. Бога за то, что Он дает нам. Et je remercie le Seigneur pour la parole qu'il nous donne. Скромность Être un peu modéré или смирение, et le fait de s'humilier, это не потому, что человек так ходит. c'est pas parce que le Seigneur, la personne marche comme ça. Я смиренный. Moi, je suis une personne qui s'humilie, non? Нет. Non. Настоящее смирение это внутри. La personne qui s'humilie, c'est à l'intérieur. Внешне, поверьте, внешне это эти атрибуты, мы все знаем об этом. Les attributs extérieurs, nous tous, nous les connaissons là. Настоящее смирение это внутри. L'humiliation, la plus importante, c'est à l'intérieur. Амин. Amen. Поэтому не стой не суди, о, как он так, он прямо говорит, мы чувствуем его, он начинает гордиться, вот, мы чувствуем, он начинает гордиться, вот церковь не туда идет, церковь правильно идет. Ne commence pas à juger que oui, je sens déjà qu'il commence à s'orgueiller. L'église ne va pas dans la bonne direction. Non, je peux te dire, l'église va dans la bonne direction. Я пастор церкви, я знаю, куда вести церковь. Je suis le pasteur de l'église, je sais où conduire l'église. Овца не может знать, куда вести церковь, если пастор об этом не знает, быть не может. Le brebis ne peut pas connaître où amener l'église si le berger ne connaît pas où amener l'église. Это пастор знает, куда вести стадо. Le berger qui connaît où amener le troupeau des brebis. Амин. Amen. Амин. Amen. Слава. Gloire. Свой путь мне яви. И пусть истинный свет ведет меня по всей. Бог, Он и так об этом знал до твоего уверования.